Акушер решает принять роды у своего собственного ребенка. Но впервые за всю его карьеру ребенок рождается безжизненным, что приводит его в полное замешательство. Час спустя, после того, как он опустился на колени рядом с новорожденным, чтобы произнести последнюю молитву, по больнице разнесся крик, принесший с собой невероятное чудо. Доктор Ральф был опустошен. Сидя на холодном полу родильного отделения, прислонившись спиной к стене, он смотрел в никуда, как будто его душа была полностью опустошена. Слез больше не было. Его тело было парализовано шоком, дыхание прерывалось под тяжестью того, что только что произошло. За всю свою карьеру акушера-гинеколога он провел 500 родов. Родил 500 здоровых младенцев, сотни семей отпраздновали рождение новой жизни. Безупречный послужной список, но теперь это число, это наследие было жестоко разрушено. Сын, которого он так долго ждал, его собственный сын, появился на свет бездыханным. Чувство вины, возмущения и беспомощности камнем легло ему на грудь. Он почувствовал, что погружается в океан боли. Медсестра Пэрис, его коллега и друг на протяжении стольких лет, подошла к нему со слезами на глазах. Она знала, что слов будет недостаточно, чтобы облегчить эту боль. Но, проявляя нежность и заботу, опустилась на колени рядом с ним и прошептала: «Доктор, нам нужно провести необходимые процедуры. Тело нужно подготовить к погребению». Ральф на мгновение закрыл глаза, пытаясь осмыслить эти слова. Тело. Как больно было это слышать. Его сын не был телом. Он был мечтой, надеждой, частичкой его и Марго, которой никогда не суждено было жить. «Вы хотите, чтобы я обо всем позаботился?» – мягко предложил Пэрис. Доктор покачал головой, пытаясь отдышаться. Когда он наконец заговорил, его голос звучал хрипло, почти неслышно. «Нет, я сделаю это сам. Он мой сын». Последовало долгое молчание. «Я собираюсь зарегистрировать его. Я хочу, чтобы у него было имя. Я хочу, чтобы его похоронили достойно, хотя я никогда не слышал, как он плачет, и не видел, как он улыбается». От его слов у медсестры разбилось сердце. Она хотела сказать, что это не его вина, что трагедии случаются, что иногда медицина терпит неудачу, даже если все делается правильно, но у нее не хватило смелости прервать этот момент. Марго, все еще лежавшая на каталке, смотрела в потолок, не в силах больше плакать. Ее лицо было бледным, глаза устремлены в пустоту, как будто ее дух покинул ее вместе с ребенком. Ральф подошел и нежно коснулся ее руки. Ральф наклонился и поцеловал жену в лоб, прежде чем отойти. Затем он подошел к сыну. В маленькой импровизированной детской лежал неподвижный младенец и завернутый в белую ткань. Его тельце казалось хрупким, таким маленьким, таким холодным. Доктор опустился перед ним на колени. Дрожащими руками он ласкал это крошечное тельце, которому никогда не суждено было вырасти. Холодное прикосновение разрывало его душу на части. «Почему?» – подумал он, и по его щекам снова потекли слезы. Боль пронзила его грудь, как лезвие ножа. Его работой было приносить жизнь, но здесь, перед ним, были только тишина и смерть. Он потерпел неудачу. «Прости меня», – прошептал он, поглаживая личико ребенка, тщетно надеясь увидеть знак того, что это не по-настоящему. Пэрис молча наблюдала за происходящим издалека. Она знала, что Ральф был преданным своему делу профессионалом, блестящим врачом, который всегда ставил жизни своих пациентов и их малышей превыше всего. До сих пор он никогда не терял ни одного ребенка. Внезапно Ральф почувствовал что-то внутри себя. Импульс. Отчаянную потребность. Хотя он и не был религиозным человеком, он поднял одну руку к небесам, а другую положил на грудь сына. Сердце ребенка было холодным, как камень, но он отказывался принять это. Хриплым от волнения голосом он начал обращаться к Богу. «Нет, пожалуйста, нет, этого не может быть». Его голос стал громче. «Это несправедливо. Я ждала его всю свою жизнь. Я все делала правильно. Почему он? Почему?» Он кричал не от гнева. Он кричал от боли. «Боже мой, не дай этому случиться. Не дай моему сыну уйти вот так. Я умоляю тебя. Господи, я умоляю. Ты
Мой бог». Пэрис сделала шаг вперед, беспокоясь о состоянии своего друга. Но в тот момент, когда она приблизилась, Ральф внезапно остановился. Его глаза расширились. Все его тело застыло. Воздух исчез из его легких. Холодная дрожь пробежала у него по спине, когда он почувствовал нечто неожиданное. Становится тепло. Теплый. Тело ребенка, когда-то холодное, как камень, становилось теплым. Возможно ли это? Или это только у него в голове? Пэрис тоже замерзла. На секунду мир, казалось, перестал вращаться. Прежде чем мы сможем понять, что происходило с Ральфом и его сыном, нам нужно вернуться на несколько часов назад во времени. Доктор Ральф впервые на этой неделе вошел в родильное отделение, и это стало одним из самых замечательных моментов в его карьере. Пациентка, 25-летняя Кэрри, должна была родить сразу 3 детей. И помимо самого испытания, на карту было поставлено нечто большее. Это были 500-е роды в его карьере. А учитывая, что они были тройняшками, это означало, что он произвел на свет более 500 младенцев. Доктор был готов. В безупречно белом халате его встретила медсестра Пэрис, которая уже ждала его в палате. «Доктор, вы готовы?» В родильном зале царило заразительное волнение. Медсестры взволнованно переглянулись. Пара заплакала от счастья, увидев своих 3 детей на руках. Кэрри, все еще тяжело дыша, разрыдалась от радости, держа малышей на руках рядом со своим мужем. «Доктор, у вас ангельские руки», – сказала она с благодарностью, глядя на Ральфа. Доктор только улыбнулся, почувствовав, как у него потеплело в груди. Миссия выполнена. Закончив последнюю процедуру и убедившись, что все в порядке, Ральф вышел из палаты, чтобы привести себя в порядок. Уже переодетый, он был встречен Пэрис, которая крепко обняла его. «Доктор, более 500 младенцев. Вы вошли в историю». Доктор рассмеялся, затем сменил тему, и что-то в выражении его лица смягчилось. «Всего 1 месяц». Улыбка на лице доктора стала шире. Он не мог ждать. Марго была на 8-м месяце беременности. Стать отцом всегда было его заветной мечтой, больше, чем медицина, больше, чем любое профессиональное достижение. Но путь к осуществлению этой мечты был нелегким. Прежде чем получить положительный результат теста, Ральф и Марго прошли через настоящую битву. Первое препятствие возникло в раннем взрослом возрасте. Ральфу потребовалось много времени, чтобы найти кого-то, с кем он был бы по-настоящему близок, кто разделял бы его мечты и его видение будущего. Шли годы, и время стало превращаться в жестокого врага. Марго было уже 40 лет, Ральфу – 45. Надежды становилось все меньше и меньше. Пара начала рассматривать другие методы. Они подумывали об усыновлении. Но оба мечтали о биологическом ребенке, рожденном от их общей любви. Пока однажды судьба не сделала неожиданный поворот. Это был обычный обед в больнице. Марго сидела рядом с Пэрис, в то время как Ральф и несколько коллег разговаривали. Внезапно она нахмурилась и положила руку на живот. Ральф издал короткий смешок. Он давным-давно похоронил эту надежду. Но дни шли. Тошнота не утихала. Пока неделю спустя не наступила реальность. Марго набралась смелости пройти тест и, к своему удивлению, обнаружила, что беременна. Случилось невозможное. Мечта сбылась. И теперь оставался всего 1 месяц до того, как Ральф произведет на свет своего собственного ребенка. Если бы он только знал, что это будут самые трудные роды в его жизни. Пока Пэрис и Ральф разговаривали в коридоре, появилась знакомая фигура, вызвавшая улыбку у них обоих. Это была Марго, его жена, которая только что закончила очередной плановый осмотр. Даже на 8-м месяце беременности она продолжала работать логопедом в больнице, отказываясь оставаться дома до самого последнего момента. Как только они увидели ее, они оба направились к ней. Ральф опустился на колени и поцеловал ее в живот, чувствуя ту особую связь, которая уже установилась между ним и его ребенком. Пэрис, улыбаясь, скрестила руки на груди и сказала. Все 3 рассмеялись, соглашаясь.
Затем Пэрис попрощалась, объяснив, что ей нужно вернуться в лазарет, в то время как пара отправилась в кафетерий. Они и не подозревали, что этот момент станет последней каплей спокойствия перед тем, как случится худшее. Уже сидя за столом, Ральф наблюдал за своей женой и задал вопрос, который мучил его уже несколько дней. «Ты уверена, что не хочешь бросить работу? Ты уже на 8-м месяце беременности, Марго. Я думаю, тебе было бы полезно отдохнуть». Она покачала головой, мягко улыбаясь. «Ральф, любовь моя, со мной все в порядке. Я хорошо забочусь о себе. Я ничем особо не занимаюсь, и я здесь, в больнице, рядом с вами и всей медицинской бригадой. Если что-нибудь случится, я уже буду в лучшем из возможных мест». Доктор вздохнул. Она была права. Но в этот момент, словно почувствовав, что должно произойти, Марго нахмурилась. Она почувствовала легкий дискомфорт в животе. Что-то мокрое потекло по ее ногам. Сердце бешено забилось. У нее отошли воды. На мгновение Ральф застыл, уставившись на пол, где образовывалась небольшая лужица. Затем он вскочил со стула. «Марго!» Беременная женщина схватилась за живот, задыхаясь. «Но впереди еще месяц», – испуганно прошептала она. Взгляд доктора стал серьезным. «Похоже, наш чемпион хочет приехать пораньше». Не теряя времени, он подхватил жену на руки и поспешил по коридору, вызывая Пэрис. Медсестра появилась в конце коридора, увидела Ральфа, несущего Марго на руках, и почувствовала, как учащенно забилось ее сердце. Это было ненормально. Ребенок еще не должен был родиться. Что-то было не так. Момент настал. В комнате повисла напряженная тишина. Яркие огни осветили пространство. Звук кардиомонитора наполнил воздух, когда Ральф вымыл руки, надел перчатки и занял свое место. Но на этот раз это были не просто очередные роды. Это были роды его собственного ребенка. Мир. Ральф сосредоточился. Он глубоко вздохнул. Он проделывал это 500 раз. Ничего не могло пойти не так. «Марго, сделай глубокий вдох. Теперь тушься». Марго закричала. Она крепко вцепилась в матрас. Ее руки дрожали от напряжения. Но ничего. Ребенок не появился. Доктор обменялся встревоженным взглядом с Пэрис. «Успокойся, любовь моя. Пробовать снова». Марго собрала все свои силы и толкнула изо всех сил, какие у нее были. Ничего. Сердце Ральфа бешено заколотилось. Это было ненормально. Ему и раньше приходилось иметь дело с трудными родами, но это было бы непросто. После еще нескольких попыток Марго была уже совершенно без сил. Пот струился по ее лбу. У нее не осталось сил. Ральф знал, что должен действовать быстро. Анестезия, Париж. «Сейчас?» Медсестра подала обезболивающее, и он ввел его в область, готовясь к экстренной процедуре. «Я собираюсь сделать небольшой разрез, Марго. Это поможет ребенку выйти». Он провел эпизиотомию, расширив проход. Но в тот же миг что-то произошло. Марго выгнула спину, издав стон другого рода. Глаза Пэрис расширились, когда она увидела на мониторе что-то тревожное. Ральф... Ребенок появился на свет. Но вместо плача наступила тишина, самая жестокая тишина в мире. Ребенок не дышал, ребенок не шевелился, ребенок не плакал. В комнате все замерло. Пэрис закрыла рот руками, ее глаза наполнились слезами. Сердце Ральфа замерло в груди. Этого не могло быть. Его собственный сын. Его ребенок родился безжизненным. Марго, лишенная сил, открыла полные слез глаза и слабым голосом спросила. Ее взгляд был отстраненным, как будто ее собственное сердце остановилось вместе с сердцем ее ребенка. Борясь с отчаянием, Ральф взял хрупкое тельце ребенка на руки и положил его на теплую поверхность, пытаясь согреть. Но он был холоден, как камень. Доктор боролся с реальностью, отказываясь принять трагедию, разворачивающуюся у него на глазах. Он не мог позволить своему сыну умереть. Только не ему. Не здесь. Дрожащими руками и с болью в груди Ральф приступил к реанимационным процедурам.
Ты не умрешь. Папа спасет тебя. Пробормотал он сквозь стиснутые зубы, как мантру отчаяния. Но ничего не произошло. Рука. Ребенок оставался неподвижным, холодным, безжизненным. Он не хотел этого принимать. Он не мог этого принять. Если он спас 500 младенцев, как он мог не спасти собственного сына? Следуя всем правилам, он откачал околоплодные воды изо рта и носа ребенка, пытаясь устранить любые препятствия. Нет ответа. Глаза Пэрис наполнились слезами, но она старалась держаться рядом с Марго. Марго держала ее за дрожащую руку. Он сделает это, Марго. Он всегда так делает. Однако, находясь внутри, медсестра уже ни в чем не была уверена. Ральф начал искусственное дыхание с помощью маски и мешка, пытаясь заставить ребенка дышать самостоятельно. Ничего. Доктор не моргал, не чувствовал усталости, не чувствовал боли. Он чувствовал только необходимость продолжать. Его пальцы надавили на крошечную грудную клетку сына, трижды надавив на одну вентиляцию легких, непрерывно повторяя цикл. Но сердце не билось. Отчаяние начало просачиваться сквозь трещины в сознании Ральфа. Он не проиграл бы. Он не мог проиграть. С комком в горле и обильным потом на лице он закричал: «Адреналин! Сейчас!» Шприц был передан. Ральф ввел его в область пупка, надеясь, молясь о реакции. Но ничего не произошло. Последовавшее молчание было жестоким, тяжелым, давящим. Руки Пэрис начали дрожать. Марго закрыла глаза, чувствуя, как ее грудная клетка раскалывается на части. Время поджимало. Ральф не сдавался. Он продолжал сжимать грудную клетку, продолжал попытки, но безуспешно. 15 минут. 15 минут борьбы. В этот момент Пэрис с глазами полными печали коснулась плеча своего друга. «Ральф, хватит!» Она отнесла его в соседнюю комнату, ее шаги были тяжелыми, как свинец. Ральф подполз к жене, схватил ее за руки и заплакал так, как никогда раньше не плакал. «Марго, прости меня. Прости меня». Опустошенная женщина коснулась лица своего мужа. «Это была не твоя вина, любовь моя. Ты пыталась. Ты пыталась». Но он не мог смириться с этим. Когда медсестры закончили умывать Марго, Ральф отошел в сторону и прислонился к стене. Все его тело дрожало. Слезы не прекращались. Он чувствовал себя так, словно у него из рук вырвали весь мир. Итак, мы вернулись к началу нашей истории. С момента родов прошло больше часа. А Ральф все еще был там, стоял на коленях на полу соседней комнаты и держал крошечное безжизненное тельце. Его взгляд был прикован к ребенку. Тело. Его пальцы коснулись неподвижной груди ребенка, и, собрав последние силы, он воздел руку к небесам. «Не забирай его. Пожалуйста, Боже, не забирай моего сына». Пэрис, наблюдавшая за происходящим из дверного проема, почувствовала, как ее глаза снова наполняются слезами. Ральф, сам того не подозревая, начал молиться громче, его голос прерывался от волнения. И тут что-то произошло. Тело ребенка, прежде холодное как лед, начало согреваться. Глаза доктора расширились. «Он разогревается», – прошептал он. Дрожь пробежала по спине Пэрис. «Что?» Он снова коснулся груди ребенка. Она была теплой. Было ли это возможно, или ему просто показалось? И тут сердце ребенка забилось. Ральф упал навзничь, задыхаясь. Пэрис шагнула вперед, ее ноги дрожали. Вот тогда-то. Затем крошечные пальчики ребенка зашевелились, и произошло чудо. Ребенок издал тихий, жалобный стон, а затем заплакал. Громкий, пронзительный крик. Звук эхом разнесся по больнице, нарушив тишину трагедии. Это дошло до ушей Марго, которая все еще лежала в постели опустошенная. Услышав это, она задрожала всем телом. Глаза Ральфа наполнились слезами. Он бросился вперед, подхватил ребенка на руки и прижал к груди. «Боже мой! Мой сын! Мой сын жив!» Он закричал. Младенец, который до этого был бледным и безжизненным, начал обретать свет,
наполняться жизнью. Словно божественное дыхание оживило его, словно Бог вернул его в этот мир. Пэрис, которая никогда не отличалась особой религиозностью, упала на колени, подняла руки и заплакала в знак благодарности. Новость распространилась по больничным коридорам. Врачи, медсестры, технический персонал. Все начали плакать и радоваться. Трагедия обернулась чудом. Глаза Ральфа все еще были полны слез, когда они с Пэрис проводили первые тесты на ребенке. Каждое крошечное биение сердца было победой. Каждый вздох – чудом. А затем наступил самый долгожданный момент. Доктор поспешил по коридору, прижимая сына к груди, рядом с ним был Парис. Войдя в другую комнату, он увидел, что Марго лежит в постели. Все еще слабая, но ее глаза сияли надеждой после того, как она услышала крик. Она увидела своего мужа и младенца у него на руках. Живой. «Боже мой!» – прошептала она, чувствуя, как учащенно бьется ее сердце. С растроганной улыбкой Ральф передал ребенка на руки жене. Марго впервые взяла на руки своего ребенка и в тот момент поняла, что никогда его не отпустит. Малыш, который из-за преждевременных родов должен был быть хрупким, выглядел крепким, энергичным, как будто никогда не сталкивался со смертью. «Как? Как такое возможно?» – спросила она, глядя на Ральфа, и ее глаза наполнились слезами. Доктор погладил жену по лицу и улыбнулся. Единственное объяснение – это Бог. Марго закрыла глаза, давая волю слезам. Да, Бог услышал их молитвы. В соответствии с протоколом ребенок был доставлен в отделение интенсивной терапии новорожденных, что является стандартной процедурой для недоношенных детей. Но, ко всеобщему удивлению, он оказался даже крепче, чем доношенный ребенок. Через несколько дней он был выписан и вернулся в объятия родителей. История быстро распространилась. Газеты, врачи и специалисты пытались найти объяснение. Некоторые скептически настроенные ученые предположили, что у ребенка мог развиться редкий синдром Лазаруса, при котором сердце может перезапускаться после неудачных попыток реанимации. Но Ральф, Пэрис и Марго знали правду. Они были там. Они почувствовали это. Они увидели это. Этот ребенок был божественным чудом, живым свидетельством того, что когда родители преклоняют колени и взывают к Богу с верой, Бог отвечает. Годы. Время шло. И несколько месяцев спустя Марго почувствовала знакомую тошноту. Она сдала анализ, и, к ее удивлению, результат оказался положительным. На этот раз это был не один ребенок. Это были близнецы. Роды прошли гладко, без осложнений. Теперь, с 3 детьми на руках, у Ральфа и Марго наконец-то появилась семья, о которой они всегда мечтали. И, конечно же, Пэрис с гордостью заслужила звание заботливой крестной матери. И каждый раз, когда они смотрели на своих детей, они понимали, что величайшим подарком, который они получили, была уверенность в том, что чудеса случаются. И если эта история тронула вас, подпишитесь на канал и поставьте лайк этому видео.